Всем привет, дорогие друзья! Всех приветствую на своем канале. С вами Астарта Сантия. Делаем расклад на короля, на вашего мужчину. 3 варианта на выбор. Первый, второй и третий. Период мы загадываем неделю с 12 по 18 июля. Сосредоточьтесь, подумайте о своем партнере, спросите, как будут складываться ваши отношения на будущие недельки, и делайте свой выбор. Если, например, хочется посмотреть не один вариант, а больше, значит, смотрите, сколько вашей душе угодно вариантов, и золотая середина будет, значит, для вас. И напоминаю, что все мои контакты для личных консультаций есть под этим видео. Ссылка на Инстаграм, ссылка на почту и WhatsApp, номер телефона. Пишите. Всем буду рада. И я надеюсь, что вы выбрали свой вариант. И перехожу к первому. Итак, первый вариант. Партнером назначила короля трефового. Партнера даму назначила даму червовую. Итак, заходит наш король в период с какими-то своими хлопотами и делами, встречами с неким казенным королем. Казенный король – это адвокаты, юристы, врачи, может быть, даже коллеги по работе, это какие-нибудь военные, прокуроры, и банковские служащие и так далее и тому подобное. Встреча, видимо, важная, нужная и непростая, неспокойная для нашего короля. Также здесь в период он заходит с некой дамой бубновой и вами рядом. Смотрите, что это может быть? Если есть третье лицо в отношениях, то дамой бубновой может выступать она, но об этом нужно знать точно и конкретно. Если никакого третьего лица в отношениях нет, то это может быть кто угодно. Мама, сестра, бабушка, коллега по работе, либо просто какая-то мимолетная женщина, но которая заставила, например, вашего партнера, вашего короля задуматься, либо обратить на себя внимание. Это могут быть, не знаю, какие-нибудь фармацевты в аптеке, кассиры в банке, продавец в магазине, какой-нибудь консультант в какой-нибудь организации, которая сейчас ему, услугами которой он сейчас пользуется и так далее и тому подобное. Также он заходит в период с вашими хлопотами, и через ваши хлопоты у вас был с ним большой, крупный какой-то разговор. Для некоторых это может проиграться как разговор, скандал, выяснение отношений, инициатором которого выступаете вы, дамы мои дорогие, либо это был какой-то очень важный, нужный, решающий разговор для вашей пары. И король наш к вам со своим интересом. Кстати, еще что может быть, что разговор, вот этот очень важный, нужный, либо скандал у кого-то, он был за интересы короля трефового, то есть мужчину, на которого мы сейчас гадаем. Итак, на сердце нашего короля какие-то переживания, потрясения, может быть, он что-то нервничает, что-то его не устраивает, либо какой-то разговор, скандал. Еще что может быть на сердце, какие-то сплетни, слухи неприятные, некрасивые. Узнал, он услышал, это его беспокоит. Под сердцем у него чаяние и надежда некой бубновой дамы, которую мы видели в предыдущей раскладочке, и плюс некий еще, так как это гадание онлайн, может быть некий бубновый король. В голове у него какой-то большой, крупный, нечаянный интерес получил наш король, и за этот интерес он переживает, прямо радеет, сильно и много думает об этой истории, вот об этом интересе, который мы здесь видим. И также переживает за встречу, свидания либо с бубновой дамой, либо с бубновым королем, у кого как проиграется. В ногах у него он со своей любовью, со своим расположением был в ранней дороге к вам, мои дорогие дамы. Что было? Было вы к нему со своим интересом, либо, если совместно проживаете, то к вашему совместному дому. И также в ваш дом был вхож некий
казенный король. Если он не вхож в ваш дом, то просто, скорее всего, вы обсуждали некого казенного короля в доме. А также наш король получил какие-то новости, известия, бумаги за либо через свой интерес. То есть он за них либо сам хлопотал, да, либо это какие-то неожиданные бумаги, новости, но для него вполне себе интересные. Также у нас в прошлом у него была какая-то встреча, свидание в казенном доме. Это могло быть какое-то совещание, какие-то переговоры, разговоры и так далее в неком казенном доме. Что будет? Вы, мои дамы дорогие, со своими чаяниями и надеждами к нашему королю, и бубновая масть в ранней дороге будет со своими хлопотами к нашему королю. Это либо дама, либо король, у кого как проиграется, либо оба. Все-таки гадание онлайн, поэтому учитываем этот вопрос. Также, что у нас в будущем? Разговоры с вами, и разговоры будут у нашего короля с бубновой мастью, с дамой, либо с королем. Также, что может быть, что вы будете обсуждать, например, бубновых наших персонажей, либо даму, либо короля, совместно с нашим героем расклада. И также у нас в далеком будущем, ближе к концу недельки, у вас будет встреча, свидание через хлопоты нашего героя. Вот такие дела. И основная линия недельки. Все-таки, вот смотрите, бубновая дама будет его как-то злить, раздражать прям очень сильно. А также на этой недельке он может получить какие-то деньги, достаточно крупную сумму, либо какие-то очень важные финансовые бумаги. Также здесь может быть, что бубновый король со своими чаяниями и надеждами к нашему королю, но почему-то, опять же, все эти чаяния и надежды могут нашего короля злить и раздражать, причем очень сильно, что-то будет его не устраивать. И также на протяжении всей недельки наш герой, наш король Трифовый, будет думать о своих чаяниях и надеждах и, скорее всего, решать какие-то свои вопросы, проблемы, которые ему важны и нужны. Итак, для нашего короля какие-то, опять же, переживания, которые были у него на сердце, никуда от него так и не уходят, либо какие-то слухи, сплетни неприятные, некрасивые. Также переживания за свой дом, за себя. И в ранней дороге, опять же, бубновая масть. Тут как тут. Скорее всего, это дама либо король, да, не будем уточнять, все-таки гадания онлайн. Для дома, опять же, скорее всего, придут какие-то финансовые бумаги, документы, либо какая-то большая крупная сумма денег, а может быть, если, например, вы берете кредит, либо наш король что-то продает, скорее всего, это ему удастся все это реализовать, и он получит как бы в дом придут деньги и бумаги с продажи, с какой-то вот очень похоже. И в дом могут прийти какие-то новости, известия тоже нашему королю. На сердце у него некий казенный дом, за который он очень переживает, радеет. Прям, грубо говоря, да, голова у него болит за это дело, потому что все это дело связано с его интересом, и он, конечно же, переживает за свой интерес. Также у него могут быть какие-то недомогания, либо плохое самочувствие. Что было? Дама бубновая злила его, очень раздражала. Либо король бубновый был со своими чаяниями и надеждами, что тоже нашего короля очень злила и раздражала. И также в прошлом у него свои чаяния и надежды. Тоже что-то он переживал, что-то, видимо, какие-то вопросы, проблемы свои решал. И решал так, непросто, очень нервно, с какими-то дрязгами. Что будет? Свидание, встреча у него будет с бубновой мастью и также совместно с казенным королем. Какие-то встречи могут быть, разговоры, переговоры, обсуждения, совещания и так далее. И разговор будет с вами, мои дорогие дамы, вот она, либо за казенного короля, либо в каких-то его казенных делах. Что будет на пороге вот-вот в ранней дороге нашего короля? Будете вы со своим интересом и со своим свиданием к нашему герою. И успокаивается наш герой вашими чаяниями и надеждами. Вот такой расклад у нас получился. Я вам, дорогие мои, желаю любви, гармонии, процветания, терпения и, самое главное, здоровья. Я с вами прощаюсь. До встречи. Перехожу ко второму варианту.
Двоечки милые, теперь смотрим вас. Вторым вариантом назначила короля бубнового, партнером назначила даму трефовую. Заходите вы в период с какими-то делами, связанными с неким казенным королем. Казенный король — это у нас военный, прокурор, врач, адвокат, нотариус и так далее и тому подобное. И также, смотрите, здесь у нас выпадает некая червовая дама. Если в отношениях есть третье лицо, то это вполне может быть она, но об этом нужно знать точно и конкретно, никаких предположений, фантазий быть здесь не может. Если никакого третьего лица в отношениях нет, то это может быть кто угодно. Мама, сестра, бабушка, коллега по работе, либо там какая-то мимолетная дама, какой-нибудь кассир в банке, либо любая другая дама, которая, например, заставила его задуматься, ну, какой-то след оставила, что он о ней думает, в том плане, что она, может быть, навела его на какие-то мысли, либо размышления. Также здесь в ранней дороге у него были какие-то дела, связанные с работой, с какими-то деловыми и рабочими моментами. Вот прям множественные встречи, свидания, переговоры, разговоры и так далее. И также здесь он получил какой-то большой интерес, скорее всего, финансовый, либо за какие-то важные для него документы, но что-то идет не так, что-то его злит, раздражает, видимо, не все получается так, как он хотел, так, как он задумал, либо так, как он планирует. И он очень-очень злится, очень-очень переживает, плюс мог узнать какие-то сплетни, разговоры неприятного, некрасивого характера. Так, двоечки милые, на сердце нашего короля вы, ваш интерес под сердцем он сам, его жизнь, его какие-то, видимо, личные переживания, хлопоты, планы, мечты и так далее и тому подобное. В голове он очень сильно переживает за ваши чаяния и надежды. И плюс здесь идет, смотрите, дама червовая к нему со своими хлопотами. В ногах у него какая-то дальняя дорога. Вот в ранней дороге он обсуждал какую-то дальнюю дорогу, либо планирует дальнюю дорогу совместно с некой червовой дамой. Смотрите, если вы, например, собираетесь куда-то ехать в отпуск, отдыхать, все-таки лето, да, пора отпусков, то здесь дама червовой вполне себе может выступать, ну, какой-нибудь туроператор, менеджер, да. И вот с ней он мог решать какие-то вопросы, связанные с дальней дорогой. Если ничего такого нет, то здесь просто какая-то дама червовая. И в ранней дороге у него были с ней какие-то дела. Что было? Были вы, свидание с вами, вы к нему со своим расположением, со своей любовью, и в прошлом был некий казенный король. Также наш король получил в прошлом какой-то большой, крупный, нечаянный интерес, какие-то новости, известия ему этот интерес принесли, либо какие-то бумаги, очень для него важные, либо могли прийти какие-то финансовые бумаги, финансовые предложения, которые его очень сильно заинтересовали. И также в прошлом у вас обоюдные чаяния и надежды. У короля к вам и у вас к королю выпали. Ваша карта бланка выпала. Но больше здесь, конечно, наш король, наш герой к вам, дорогие мои дамы, со своими чаяниями и надеждами. Что будет в будущем? В будущем будут какие-то хлопоты пустые, либо какой-то пустой разговор за, либо через интерес этой самой червовой дамы. И червовая дама будет тоже со своим интересом к нашему королю. То есть она заинтересована в общении, переговорах, разговорах с нашим королем. Также, что у нас будет? Опять же, смотрите, высвечиваются разговоры, и наш король будет хлопотать за эти разговоры с червовой дамой. И червовая дама к нашему королю со своими чаяниями и надеждами, а наш король к ней со своим интересом. Вот какие-то дела все-таки связывают нашего короля и некую вот эту самую червовую даму, но дела эти больше какие-то деловые, рабочие, либо вот эта червовая дама какие-то предоставляет все-таки услуги нашему королю, судя по раскладу. И основная линия недельки, смотрите, какая прекрасная, чудесная, расчудесная выпадает. Больше всего на этой неделе короля будет волновать отношения с вами. Будете вы в ранней дороге, ваш дом, ваши хлопоты, и он к вам, к вашим хлопотам
со своей любовью, со своим интересом, со своим расположением к вам. Будет на протяжении всей недельки. То есть все вопросы, все дела, которые он будет решать, планировать, думать, мечтать, они все будут связаны с вами, с отношениями с вами. Итак, двоечки для нашего короля, для него в ранней дороге, опять же, какие-то бумаги, либо в ранней дороге он получит какие-то достаточно большие крупные суммы денег, либо одну крупную сумму денег, и чаяния и надежды дамы Червовой. Для дома, в дом к нему приходят какие-то новости, известия, и он получит большой какой-то нечаянный интерес от вас, мои дорогие дамы. Все это будет в ранней дороге. На сердце у него дама Червовая, и какие-то хлопоты и свои чаяния и надежды, связанные с этой дамой Червовой. Что было? Были вы со своей любовью, со своим расположением к нему, и был у него разговор с этой самой дамой Червовой. Что будет? Будете вы со своими хлопотами, со своими чаяниями и надеждами, и дама Червовая будет со своими хлопотами. И успокаивается он какими-то переживаниями, связанными с неким казенным королем, а на все эти дела, все эти вопросы все равно как-то так или иначе связаны с вами, мои дорогие дамы. То есть, как я и говорила в предыдущей раскладочке, все вопросы, которые наш герой, наш король будет решать на этой недельке, они будут непосредственно связаны с вами, мои дорогие дамы, и с отношениями вашими. И я вам желаю любви, гармонии, процветания, терпения и, конечно, здоровья. Я прощаюсь с вами и перехожу к третьему варианту. Троечки, милые мои дорогие, теперь смотрим вас. Мужчина, на которого мы гадаем, назначила короля Червового, а вас партнером назначила дамой Трефовой. Итак, заходит наш король в недельку с какой-то злостью, прям сильной злостью, раздражением, недовольством, нервами, переживаниями и так далее и тому подобное. Но здесь также идут рядышком и какие-то документы, для него важные, нужные. У некоторых может проиграться, что это какие-то финансовые документы, либо он получил какую-то достаточно крупную, большую сумму денег. Также здесь идет злость, раздражение некого казенного короля и дела с ним, какие-то такие долгоиграющие. Либо какая-то их ждет совместная дальняя дорога с этим самым казенным королем. Казенный король — это военный, прокурор, полицейский, врач, юрист, нотариус и так далее и тому подобное. Также здесь идут какие-то рабочие, деловые хлопоты, но хлопоты пустые. Видимо, вот то, что он делал, какие-то его усилия, какие-то планы, какие-то его действия не привели к тому, что он ожидал или что он планировал получить. И также здесь есть интерес, опять же, связанный с работой, но интерес пустой. В общем, не получается у нашего короля все так, как он хочет. Троечки, милые мои, смотрим вас. На сердце нашего короля какое-то расположение некой бубновой дамы, либо некого бубнового короля, у кого как проиграется гадание онлайн, у каждого может получиться свое. Под сердцем нашего короля вы, если совместно проживаете, ваш дом. Смотрите, дамой бубновой может выступать кто угодно. Мама, сестра, бабушка, коллега по работе, какой-нибудь кассир, операционист в банке. Либо, если есть третье лицо в отношениях, то это вполне может быть она, но об этом нужно знать точно, конкретно. Ничего придумывать, додумывать сейчас не нужно. Что у него в голове? В голове вы, ваша любовь, ваше расположение к нему, и в ранней дороге его чаяния и надежды. В ногах какая-то большая, крупная злость на себя, либо как-то будет он злиться, находясь у себя дома, либо что-то дома его будет не устраивать. И в ногах у него также интересы бубновой масти, либо дамы, либо короля. Но также здесь в ногах может быть какие-то бумаги могут быть, либо какие-то крупные суммы денег. Либо он ждет какую-то крупную сумму денег, которая придет к нему в дом,
либо за дом, например, если он занимается недвижимостью, либо продажей дома, но, видимо, все идет не так, как он планировал, думал, все это может, например, затягиваться, и поэтому отсюда злость, раздражение и переживания. Что было? Были у него какие-то разговоры, переговоры, свидания с бубновой мастью, либо с дамой, либо с королем. И все эти свидания, разговоры, переговоры были связаны с какой-то дальней дорогой, либо с их совместным будущим. Также у нас в прошлом мы видим, что от бубновой масти через хлопоты бубновой масти, либо дамы, либо короля, наш король получил нечаянный, какой-то большой, крупный, нечаянный для него интерес. И в прошлом также была злость, раздражение, но все это пусто. То есть понервничал, попереживал, позлился и все. А также в прошлом мог получить какие-то новости, какие-то сплетни, узнать, услышать такого неприятного, некрасивого характера, но тоже все это пусто. Узнал, там удивился и забыл. Что будет? Будет он очень злиться, раздражаться на даму бубновую, на разговор с ней. Либо будет злиться, раздражаться на отчаяние и надежды некого бубнового короля. И через чаяние и надежды этого бубнового короля у них будет разговор. Также у нас в будущем наш король, получает какие-то новости, известия, какие-то бумаги, которые, видимо, он давно ждал. Потому что он к этим бумагам будет расположен, то есть он будет рад и удовлетворен, потому что они наконец-таки пришли, либо он наконец-таки что-то узнал. Также у нас в будущем вы непосредственно выпала ваша карта бланка и некий бубновый король, либо отчаяние и надежда некой бубновой дамы. Но смотрите, основная линия недельки тут прекрасная, расчудесная, как и в предыдущем варианте. Наш король будет к вам со своим интересом, и вы в ранней дороге и вообще на протяжении всей недельки будете со своим интересом и со своими хлопотами к нашему герою, к нашему королю. Также здесь в ранней дороге, знаете, что по этим картам может быть? Может нам карты показать, что на этой недельке вас будут связывать такие прям страстные отношения. Секс, интим будет на уровне, его будет много, и все эти отношения, они будут обоюдные. Вот так. Красота, так красота. Итак, троечки. Для короля, для него какая-то злость на вас, на ваше к нему расположение, на вашу любовь. Но он тут не злился, не раздражался, да, он к вам будет со своими чаяниями и надеждами. Тут знаете, что может быть, что он может злиться, но как-то, видимо, вы будете как такой вот щит, от которого будут отталкиваться, да, его все вот эти раздражения. То есть, на ком он еще может выместить свое зло? Ну, конечно же, на близком человеке. Но здесь может быть поправочка. Если вы, мои дорогие, занимаетесь, например, эзотерикой, что-то практикуете, какие-то практики энергетические или рейки и так далее и тому подобное, либо гадаете на картах, да, либо на какой-то другой системе, то наш король может попросить у вас совет, либо попросить вас погадать для них. Для дома в ранней дороге будет эта самая бубновая дама, и будете вы, мои дорогие. На сердце у него любовь и расположение бубновой дамы, либо бубнового короля, и ваш интерес, то есть вы. И он от вас через ваш интерес, да, мои дорогие, получает для себя какой-то большой, крупный, нечаянный интерес. Что было? Опять же, встреча, какие-то свидания, разговоры, переговоры за будущее, за какую-то дальнюю дорогу. И получил наш король какие-то новости, известия, либо бумаги важные для него. Что будет? Будете вы собственной персоной, некий бубновый король, либо чаяния и надежды этой самой бубновой дамы, и какие-то его дела, какие-то его планы и мечты, либо тут дела, связанные с домом нашего героя, с местом жительства, там, где он живет, то будет на пороге вот-вот злость, раздражение, либо какие-то новости, известия он получит неприятного, некрасивого характера,
в разговоре с кем-то, и на этот разговор будет злиться, раздражаться. Также наш король может, знаете, злиться, раздражаться на себя, быть недовольным собой, что-то его в себе будет не устраивать, либо, знаете, это занятие самобичеванием, сам себя будет ругать, винить там в чем-то. Ну вот такой он все-таки король червовый, да. И успокаивается наш король вашими хлопотами, то есть вами, дамы мои дорогие. Так что, как бы он там не злился, не раздражался, все равно мы видим, да, по предыдущей даже раскладочке, помним, что на этой недельке самым важным, самым нужным для него будут отношения с вами и непосредственно вы, дамы мои дорогие. Итак, я вам желаю любви, я вам желаю гармонии, процветания, терпения и, конечно же, здоровья. Я с вами прощаюсь и увидимся. До встречи.